Частный предприниматель, Карпова Виктория, город Покровск, Донецкая. Вперед по нарастающей уже есть как бы, предприятие на 13 рабочих мест, лет 9. Работаю, разрабатываю непосредственно одежду для школьников, для деток-школьников. Ищем новые какие-то перспективы, идеи, внедряем какие-то, может быть технологии, стараемся использовать наши, наших производителей сырье. В последнее время я очень часто стала сталкиваться с торгово-промышленной палатой. С помощью этой организации так я попала на проновский проект сегодняшний день решаются очень многие проблемы, связанные с маркетингом, с менеджментом, юридические какие-то вопросы. И настолько часто я стала сталкиваться именно с людьми, работающими в этой компании, в торгово-промышленной палате, что я в конце-то концов решила стать членом торгово-промышленной палаты и идти с ними вместе, плечо в плечо, к достижению каких-то, наверное, лучших целей, высот, потому что на одном месте стоять невозможно, нужно двигаться.